Писанка называется бышкетники, кто у нас в так не рубив. Я тут нарисовала эпизоды своего детства, которое я провела в поселке Рассыпное, город Торез, Донецкая область. Мы с братишкой любили лазить по крышам у бабушки во дворе. Здесь я нарисовала, что мы залезли на крышу погреба, я срывала яблочки и давала ему, а он кидал их во двор, бабушку разыгрывали. Она оглядывалась вокруг, откуда яблоки летят, а мы прятались и смеялись. Кися, цыпаньки. А вот собачка ждет рыбалки, когда вернутся. Ей что-то вкусненькое перепадет. Мельница. Бабушке яблоками кидалась. А дома я жила на третьем этаже. Любила с балкона бросать в прохожих консервированные помидоры и яйца. Вот не знала я тогда, что буду каркой. Вот что мне жалко, так это яйца. Ну, не было у нас тогда интернета весело время проводили.